Всем привет, друзья! С вами вновь канал Дела Хозяйские. Сегодня у нас с вами рецепт, но не просто какого-то блюда, а рецепт лечебный. Я уверена, что многие мои зрители, особенно возрастные, вспомнят по ингредиентам хотя бы даже, что я сейчас хочу делать. На самом деле это рецепт еще моей бабушки. Вот сейчас мама моя сидела и рассказала, как это сделать. На самом деле сезон простуд, подкашливают ребятишки, у меня их трое, поэтому то один, то другой. И боремся с этим кашлем. Как-то вот эту осень вообще вирус какой-то такой, что кашель затяжной. Вот уже 2-3 недели боремся, а он все кашляет и кашляет. Особенно у меня один сын. Вот, поэтому готовлю сегодня рецепт от кашля, который действительно действует. Он и бронхиты вылечивает, и даже воспаление легких вылечивает, при туберкулезах даже принимает. То есть очень хорошо действует. Но сам по себе он такой, знаете, изнутри прогревающий. Поэтому, когда его употребляют, на улицу уже не ходит. То есть употребляется он непосредственно на ночь и идет как бы изнутри прям прогревание, и очень быстро у человека кашель начинает проходить. Вот, так что в комментариях напишите, кто вспомнил этот рецепт и подтвердит, что действительно это очень старый рецепт, и он все еще живет, потому что действующий. Так, что понадобится? Поехали непосредственно по ингредиентам. 300 грамм сливочного масла. У меня это мое масло. Сама делаю, знаю, что хорошего качества. Кстати говоря, недавно у меня клиент приходил, тоже просил именно для этого рецепта именно коровьего масла. Поэтому постарайтесь найти качественное масло. Может быть, рынок у вас есть, где частники продают, и вы доверяете. Или у вас, может, в соседях кто-то есть. Попросите кусочек. Много не надо. Ну, вот 300 грамм его здесь. Такая норма получится на выходе. 800-граммовая банка. На всю зиму хватит. Она хранится целый год, будет в холодильнике, ничего не будет этому средству. А как только заболели, будете принимать. Сейчас расскажу дальше как. Дальше, что еще надо будет? 300 грамм меда. Тоже постарайтесь найти натуральный мед. Не какую-то подделку, а найдите человека, который сам держит пчел, ну или в качестве которого вы будете уверены. Постарайтесь. Дальше, ну это сахар, самый обычный стакан сахара нужно будет, и какао. Аналогичным образом ищем получше. У меня это рахатовский, то есть казахстанский завод, вот Рахат, да, знаете, конфеты, которые продают рахатовские. Вот, оттуда на Вайлдберри заказала, хороший и какао получается, и это чистый, именно без всяких примесей. Так, вот такие вот ингредиенты, ничего мудреного. Что теперь мы будем делать? Мы с вами сейчас вот это вот самое маслице выкладываем в кастрюльку и включаем малый газ, чтобы начало оно у нас растапливаться. Так. Как только масло у нас с вами растопится, мы будем аккуратненько выкладывать мед, и тоже на малом огне, то есть не живарим, чтобы масло у нас не загорело, да, то есть на большом огне начнет все равно подгорать где-то. Также и мед, чтобы не начал он перекипать, нам не надо, чтобы он сильно перекипел, да, чтобы польза вся оставалась. Поэтому вот так вот потихонечку на маленьком огонечке все это дело мы сейчас с вами сделаем. Смотрите, уже заложила я мед, и на таком же медленно-медленном огне его держу, когда до тех пор, пока масса как бы однородной не станет. То есть, видите, он пока что еще не прогрелся, он вот такой вот. А я дождусь, пока он станет однородной массой. Можно помешивать, можно немножко оставлять, потом подходить помешивать. На малом огне оно не пригорает, поэтому самый-самый маленький. И вот стоит так еще на малом огне минут 5, то есть 5 минут у меня масло топится, потом 5 минут я вот так мед развожу, потом будем засыпать сахар. И вот его будем чуть подольше, потому что пока все кристаллы сахара растворятся. Нам это нужно будет тоже дождаться. Так, ну вот, как видите, вся масса стала однородно жидкая. Мед уже густой, не плавает. Всыпаем стакан сахара. Вы будете спрашивать, а нельзя ли все сразу, допустим, и какао всыпать? Нет, друзья, вот делайте как положено. Надо делать вот так, по очереди все всыпать. Сразу какао нельзя, потому что там же, ну, как они называются, фитонциды, не фитонциды, но в какао есть свои вот эти
масла эфирные, вот что ли, я не знаю. В общем, нельзя его в самый последний момент всыпают какао, вымешивают и буквально чуть-чуть еще нагревают и снимают с плиты. То есть как-то вот так вот. Поэтому сейчас жду сахар пока растворится, а потом уже какао. Ну вот, сахарок у нас разошелся, даже маленько забулькал. И теперь можно уже всыпать какао. 100 грамм какао. Вот, и сейчас хорошенечко нужно вымешать все. И как только пойдут уже пузырьки, то есть закипит, нужно будет сразу отключить. То есть нагреем до температуры кипения и будем отключать. Долго варить не нужно. Ну вот, друзья, видите, вот оно, пошли пузыречки. Сразу отключаем. И берем баночку. Нам нужна баночка. У меня 750 она, ну вот как раз мне, чтобы вечером сегодня я оставлю без баночки, да, чтобы вечером ребенку приготовить на ночь лекарство это. Вот, а остальное складываем, ну, на 750 грамм подойдет баночка. Ну, можно 700 граммовую, там, если останется, тоже разделите в ближайшее время, чтобы выпить, да. Вот, баночка должна быть сухая, чистая, чтобы, главное, воды не было, да, чтобы никакого не пошло брожения. Ну, храниться будет в холодильнике. Под крышкой любой, у меня винтовая будет. Все, и аккуратно сейчас начинаю, чтобы баночка не лопнула, потихонечку беру и туда сейчас буду выкладывать. Вот. Применять можно будет уже сегодня, да, то есть прям вот приготовили, и в этот же вечер можно, ну я сейчас ее охлажу в холодильник, потом поставлю, и как бы, а вот часть на сегодня уже оставлю. То есть можно применять сразу, не надо как-то настаивать его особо, ничего такого не нужно. Вот, как применяем, давайте сразу расскажу. Вечером, когда перед сном, берете стакан молока, нагреваете его до горяченького, ну так градусов 60-70, смотря кому делаете. Ребенок, ну 60 градусов я делаю примерно вот так вот, да. То есть чтобы терпел и чтобы такой чуть горяченький был. Вот, и на кружечку вот эту, ну где-то миллилитров 300 я молока наливаю. Беру вот этой массы 1 столовую ложку. Она становится как паста. Она когда охлаждается, понятно, что там масло, мед, оно все застывает, как шоколадная паста становится. Вот, и в это молоко столовую ложку этой массы добавляю, хорошенько вымешиваю и даю пить ребенку или сама пью. Кто кашляет, тому и даю. Вот, помогает всем, и взрослым, и маленьким. Но маленькие, видите, они какие-то другие лекарства могут плохо пить. А вот это какао вкусненько, они с удовольствием выпивают и очень хорошо помогает. Даже маленьким детям можно. То есть тут как бы ограничений нет. Единственное ограничение — это диабетики, друзья. Конечно, диабетикам тут посложнее. Надо чего-то другое искать, какой-то другой рецепт. Ну а остальным вот хорошее средство. Вот и все. Дальше, в принципе, снимать нечего. Сейчас залью в банку, охлажу и в холодильник, и все. Так что мы с вами увидимся завтра. Не болейте. Ну а если заболеете, то вот и имейте в виду, что такое есть народное средство, которое лечит кашель. Попробуйте, сделайте и будете уже, ну как, другим советовать, я думаю, так как я сегодня и делаю, да, вам советую. Все, увидимся с вами завтра. Всем пока-пока.